Ой, батюшки. Свет, глаза действительно, ну, потому что чуть-чуть сзади хотят. Извините. Ну давайте вот так. Нет, Давай. ну, нам просто вас не видно. Мы бы не включили свет. Мы бы не включили на стол. Всегда освещение, я темно. этого. Да. Специально. Когда предприятие работало без пикетирования, предприятие все светилось так, что его было видно на 5 километров. Давайте, ближе к силам. Значит, Лариса Владимировна, меня зовут еще раз Татьяна Владимировна. Анна Анастасия Александровна. Значит, мы приехали с миссией, ребят, разобраться в сложившейся ситуации. На, на этот момент вот мы, э, мы, мы втроем зашли в корпуса. Посмотрели. Э, господи. На этот момент мы э, подошли к корпусам, посмотрели, что действительно э, кормовые бункера пустые. Животные чувствуют себя неважно. Со дня на дня чуть пойдешь, потому что животные голодные на самом деле. Вот Миссия наша приехать и на месте разобраться. Со сложившейся ситуацией, кто здесь прав, то виноват. Вы э, все, ну, наверное, основная масса вас присутствовала на прямой связи с Александром Викторовичем, и мы слышали его пожелание. А пожелание такое э, комиссионно собраться, посмотреть все документы, посмотреть поголовье и оценить реальную ситуацию и прийти к какому-то выводу. Поэтому на сегодня от того, что мы зашли и там час побыли на комплексе, сказать вам, что вы правы или прав кто-то еще, мы не можем. Наша огромная просьба все-таки на этот момент запустить комбикормовозы и... Закрыть! Мы закроем, но животных мы потеряем. И одним днем мы не решим. Если вы ждали от нас чудо, Ви вже місяць не буду. Можна По документації я не вмію по русски я не знаю, чи розумієте ви українську мову. Я буду вам говорити українською. Я вам скажу так. По тих документах і по тих даних, які озвучує директор Грушевський, на підприємстві знаходиться 37 тисяч свиней. А по даним піличан, які працюють на підприємстві, 70-80 тисяч. Так що, якщо ви кинетеся рахувати і два за два дні там трошки щось там не дай, боже, трапиться, у вас все зійдеться, ви не Давай переживайте. Граждане, і те, і дані нічим не правильно? Для того щоб зрозуміти, сколько нет, вы сказали, що вам сказали работники комплекса, или сказав Грушевський. Можна вірити і Грушевському, можна вірити работникам комплексу. Поэтому давайте мы это все дело пересчитаем и Раху? это 20. первое. Нет, не нахуй тебе. В вашем присутствии. В вот, вашем же присутствии. Три ваших представителя. Кто пять. тот, кого вы пять. сами выбрали? Пять. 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 Ну, наверное, пять. Будем пересчитывать, рассматривать все документы, разрешительные. Смотреть. Все-таки это тоже вы вот, говорите слова, что 37 тысяч. Сколько еще тысяч? Посмотрим. Хорошо. Посмотрим документы, посмотрим, подождите, посмотрим документы, посмотрим все исследования, которые проводились в последнее время по экологическим каким-то моментам, по воде, по воздуху, что там еще было. И давайте без давайте без эмоций, давайте без эмоций, подойдем ко всему этому и реально посмотрим, составим протокол, запишем. Ваши особые мнения, наши, их особые мнения Поймите, мы сейчас не на чьей-то стороне Мы пытаемся разобраться а на сколько, в том, что... дней? сколько нужно, сколько и будем А свиньи при этом что? А свиньи при этом, если вы сейчас не дадите Мы не не Значит, свиньи сегодня-завтра начнут дохнуть Они уже начнут. Диспо, диспо, диспо. Что вывози по голове? будет решать не Грушевский, не я, я не Лариса Владимировна? Кто то еще? Вы Есть собственник. Мы составляем вы документ. Вы документ. Вы Мы составляем документ на основании этого документа собственник компании будет решать продолжать свою деятельность или не продолжать свою деятельность. А сегодня задача одна хотя бы экологической катастрофы, потому что реально животные начнут падать. Знаете, на усе приезжать вы ничего не решаете. Ребята, пожалуйста. пожалуйста, по одному, пожалуйста. ты кричишь? Спокойно. Остановиться, пожалуйста. Каждый, очевидно, или сегодня, или завтра там будет иметь возможность тут сказать. Единственное, что сразу надо говорить, сразу. Почему население поселка вышло сюда? Я знаю, что документы о качестве воды и качестве воздуха все в порядке. За пять лет... Нет! Документы! Документы, я сказал! Бумаги, я сказал! Слушайте внимательно! Почему вышло население... Они занимаются контролирующие органы. Потому что контролирующие органы отбирают пробы воздуха не в момент выброса. А выбросы осуществляются в основном не в рабочее время, а ночью, вечером и в выходные дни. Для того, чтобы кто хотел отобрать воздух из контролирующих органов, они не смогли бы отобрать. А ночью, пока позвонишь, пока приедут. Так что Население утеряло доверие как к комплексу, так и к контролирующим органам. Почему население тут? Это вы сразу должны понять. И в протоколе вы запишете, и мы запишем. Давайте не будем спорить о пробах. Вы говорите, что они у вас нет, что они положительные. Мы уверены, что все подкуплено. Вы приехали как представители из Белгорода. Скажите, пусть начнут качать. Пусть выкачивают сейчас. Да, навоз. да сейчас. Навоз. Прям. Прямо сейчас. Мы пять минут постоим. Почему? Мы слышим это на протяжении пяти лет. Мы этим дышим. Этим дышат наши дети. Я говорила господину Орлову и говорю вам: в этом поселке останутся или свиньи или люди. Мы здесь живем. Или вы думаете, что этой массе, которая пришла в воскресенье сюда в девять вечера, нечего делать? Вы сильно ошибаетесь. Люди живут уже полтора месяца под комплексом. Нас уже били. Сюда привозили заказных людей. Предприятие на свою поддержку не могло собрать население. Привезли автобус Икарю с Решетиловки и автобус спортсменов с Полтавы. Мы отсюда не уйдем. Зерновозы не войдут, пока предприятие массово не начнет вывозить скот. Подождите, но с завтрашнего дня кто, с кем нам держать связь, с вашим представителем, определяйтесь. Только сколько. скажите тут на пост и мы да. на а все будем. А сколько время ориентировать? Все не нужно. Все не нужно, нужно да. Ваши не, во сколько, вот сколько примерно? У вас пять человек. 9 часов. 9, 9 часов. 9 человек. 9, 6, кто старший? Давайте, к кому обращаться, потому что Я не буду надавать. Ну и все-таки, я вас прошу, мы вот приехали Понимаете. к вам, пойдите, пожалуйста, навстречу, запустите хотя бы один. Пожалуйста, Мы хотя бы... Нет! Пожалуйста, Нет! На, на, на время... Да нет, Давайте, на время работы комиссии ну, мы сейчас уже... ну, помолчите, пожалуйста Ну, мы здесь пробудем 5-10 дней И что, мы 10 дней не будем кормить ничего? Что... Подождите Под... Подождите, не торопитесь Для того, чтобы разобраться в этом э, вопросе Это же не, не час и не два нужно А животное Чисто вот по... Пойдите на встречу вас... Мы же любим все животных. Да? Мы начали бастовать и пробастовали пять дней. Приехало все областное руководство. Главный санврач, ветеринарный врач, со слезами на глазах рассказывал, как ему жалко бедных свинок. Люди поверили. Мы простояли здесь четыре дня и пошли кормовозы. И за две недели с того, что обещало предприятие, не было сделано ничего. У нас, получается, Обдурили. Обдурили раз, обдуріть ще й вдруге. Ну, трошки якось воно правда. Ще й після того, як підприємство заказало Беркут і било наших людей, ми вам десять кормовозів дамо, Ні одного. У і на території. Вони нам не нужні. А нам Ні! Mm -hmm. завтра. Mm -hmm. Хорошо, завтра 9 часов. А что, ты треба нам не нужен. Ну как это они вам не нужны? нужны.